Сьогодні в програмі час інтерв'ю спілкуємося з президентом партії Правда народним депутатом Дмитром Битвицьким. Вітаю вас. Здравствуйте. Сьогодні в центрі нашої розмови буде бюджет, який має пройти горнило Верховної ради. Бюджет підготовлений урядом на 2012 рік. От хотілося почати від мінімальних цифр, щоб ми не лякали глядачів. Давайте почнемо від смішної цифри: 842 гривни. Це якраз стільки, скільки коштує 100 доларів на чорному ринку, який відновив пан Арбузов, так от і саме це є розміром мінімальної пенсії. Чи буде переглядатися розмір мінімальної пенсії? Оскільки я знаю, що ви багато разів були ініціатором спроби збільшити мінімальну пенсію, але більшість відкидала ваші пропозиції. Так чи є якісь механізми цифру 842, хоча б трошки збільшити? На сегодняшний день проект бюджета, он уже подан и рассмотрен в Верховной Раде в первом чтении, рассмотрен в бюджетном комитете. Минимальные цифры, о которых вы говорите, это реальные цифры, которые предложила в проекте бюджета на 2012 год правительство. 842 гривны – это средняя пенсия по году. То есть есть цифры, я их принес с собой. С 1 апреля 838 гривен 2012 года – 844 гривни в июле, в октябре 856, в декабре 884. Но средняя э, цифра 842 гривны, это будет минимальная пенсия в будущем году. Это действительно э, цифра, которая не пугает только тех людей, которые живут не на пенсию. А пенсионеров именно эта цифра и пугает, как прожить на эти деньги. На мой взгляд, тот э, ответ на вопрос, как прожить на минимальную пенсию, не может дать ни депутат, ни премьер-министр, ни президент на сегодня. И в бюджете 2012 года как раз ответа на этот вопрос и нет. Сделано много работы правительством, но мы не позаботились о главном. Не позаботились о пенсионерах, которые именно рассчитывают всю свою жизнь на пенсию, которые не заработали э У себе в країні. А можете пояснити цей механізм? Ви показали поквартальне збільшення, так, ніби пенсії? Да. А різниця, на яку збільшується пенсія, це відповідає закладеному рівню інфляції. Ну, навіть, який механізм? От чому саме на стільки, на тих декілька гривень, а не на сто дві агресії? Місительство розчитало свої показники, інфляцію і так далі. Але люди понимают, що. по 20 гривен добавлять раз в квартал, это все равно, что по 2 копейки добавлять. Это ничего, но ну, это несерьезный разговор. И э, я предлагал в прошлом году повысить до 1000 гривен, для того, чтобы в конце 2011 было 1000 гривен. Но ну, 97 народных депутатов в зале Верховной Ради, Рады поддержали тогда мой законопроект. То есть эти люди, которые там уже в основном по 20 лет работают в Верховной Раде, привыкли к каким-то определенным цифрам, не реагируют и считают что то, что дает правительство, за это большинство и голосуют. Мы эту ситуацию в парламенте наблюдаем на протяжении всего 2011 года, но уже тысяча сегодня, уже нет смысла и до тысячи повышать. Это уже ничего на сегодняшний день, мы все общаемся с людьми и знаем, на сегодняшний день тысяча уже прожить нереально. Это минимум нужно поднимать в проекте бюджета предусматривает цифру, я думаю, 1300. И 1300 гривен минимальная пенсия, об этом говорили и члены правительства, и премьер-министр, и президент своих выступлениях. А вот эта минимальная пенсия, которую закладывает уряд, это даст возможность в 2012 году снять дефицит пенсионного фонда? Они делают ну, все для того, чтобы сэкономить расходы из бюджета. Именно ну, сэкономить же на пенсионерах мы не можем... Просто брати і економити на одній категорії наших громадян, на найзахищені, на пенсіонерів. Але чи вирівнює воно? От якщо ставиться за мету, зліквідувати дефіцит, то хоча б математично вони виходять. Чим на... менше ну. Ну, нуля все одно не буде, дефіцит остається, але чим менше у нас буде пенсія, чим менше пенсіонерів, якщо їх вообще їх. сказать, есть законы, пенсионеры как хотите, так и живите, наверное, будет э, хороший результат у пенсионного фонда, и он будет уже бездефицитным в конце концов. Но мы сегодня речь не об этом должны вести. Мы должны вести в первую очередь о том, чтобы люди могли выжить, не реально жить и как-то там. Ну, сейчас существование, выживание, такие уже термины по отношению к пенсионерам. И эти цифры как раз эти термины и подтверждают, потому что на эти деньги сегодня реально прожить Невозможно. И то, что говорит правительство о дефляции, о удешевлении товаров. Сезонное было, я согласен, хороший урожай и там капуста, картошка или помидоры, о которых говорит правительство, подешевели. Но это же подешевело на месяц. Сейчас погода изменится и снова все подорожает. Поэтому цены растут. Все это знают. Все это видят и в аптеках, и в магазинах. И самое главное, жилищно-коммунальные тарифы, они реально повышаются. И мы на сегодняшний день от правительства не услышали, какие будут именно цены на ЖКХ. Обещание, что все будет нормально, будет тепло и точка. Но люди же переживают, и пенсионеры в первую очередь. Сколько будем стоїть це тепло? Сколько буде ціна на газ на гарячу воду і просто на задержання квартири? А уряд вже анонсував підняття тарифів для виконання вимог МВФ, щоб відновити співпрацю по траншу? Так відповідно, це будуть підняті тарифи на газ для населення і на електроенергію для населення, що заліє загадкою української економіки. Чи це якось закладається в бюджеті вигляді компенсації? Че передбачає уряд компенсацію? раз мы поднимаем тарифы, то и будем індексацію робити. В бюджете правительство заложило цену на газ в районе 450 долларов. И для то населения, максимально. да, максимально. То есть это уже не идет Тут речь. Будут переговоры, не будут переговоры, договоренности с чем-то связано с политическими решениями? Нет, цена заложена. А для пенсионера механизм компенсации через то, что будет подниматься тарифы, какие-то? Есть у нас в стране один механизм компенсации, один это субсидии. И для этого субсидии есть, для того чтобы люди получали, те, которые неимущие, получали доплату за жилищно-коммунальные тарифы. Но субсидии это тоже процесс, в котором человек должен поучаствовать для того, чтобы получить. Во-первых. Да нужно знать, что положена субсидия. У нас есть люди, которые не знают, что им положено на самом деле. И таких немало. У нас не все юристы, не все получают прессу вовремя, не все имеют возможность посмотреть по телевидению программы социально направленные и сделать выводы. Потом же субсидии это для людей пожилых в основном, для тех же самых пенсионеров. И пенсионеры для того, чтобы эту субсидию получить, еще должны выстоять очереди, пройти по пяти кабинетам, и чиновники их из одного кабинета посылают в другой. И масса препятствий для получения субсидий существует на сегодняшний день. У меня был, кстати, законопроект, который несколько раз ставили на рассмотрение в парламенте, но так до рассмотрения не дошло чтобы субсидии граждане получали в автоматическом режиме все те кому положено субсидии они должны в автоматическом режиме их от государства получить и именно государственные органы заниматься этим вопросом а не для того чтобы пожилые люди ходили выставили в очередях и спорили с чиновником положено ему субсидия или нет изучали законы и так далее вице-премьер выступая Тихипко выступая в парламенте Сказал, 2,9 миллиарда предусмотрено в бюджете, эта сумма заложена э, в бюджет, то есть 2,9 миллиарда гривен э, выделяется на субсидии, и необходимо правительству все-таки сделать так, э, чтобы субсидии автоматически люди получали. Они об этом неоднократно э, заявляли, и я подготовил законопроект, который уже... Півгоди поліція в парламенті, в яких говориться Автоматична видача субсидій. Я думаю, це була б велика польза для наших клієнтів. Пані, давайте повернемося до того, що не здійснилося. А якщо б підняти було пенсіонерам пенсію, хоча б на трошки ну хоча б до пропонуваних вами тисячу гривень, скільки треба було коштів закласти додатково в бюджет пенсійного фонду? Ну, в общем то не був мой законопроект поддержан. Але скільки треба було грошей? Именно по причине, что нужно дополнительные средства, 9 миллиардов гривен в течение 2011 года. Но мы знаем, у нас 40 миллиардов на евро ушло. 40 миллиардов еще списано э, именно самым богатым компаниям, нефтегазу Украины, энергогенерирующим компаниям 24 миллиарда. И потом еще второй раз Верховная Рада Украины не так давно еще 15 миллиардов. Списала долгов. То тобто ці деньги могли б поступити в бюджет і хватало б не тільки на тисячу, але і в 2012 році, і до 1300. От просте запитання зараз буде, воно таке, я, я уявляю, воно народилося в багатьох головах, хто слухає нашу розмову. Якщо закладаються кошти на субсидії, то чи не простіше їх закласти просто на підняття пенсій? От люди не хочуть вдаватися високу арифметику. Якщо є кошти на, закладаються на субсидії і інші механізми, то чому їх просто не передати на підвищення пенсії? Є закони, які діють у нас. і субсидії положені не всім гражданам, но які люди їх повинні получать, вони їх получат. Это совершенно две а разные составляют. Это не треба всім, всем, правильно? Да, это совершенно две разные составляющие. Я думаю, нужно субсидии субсидіями, субсидиями, люди должны получать, компенсируя оплаты на. тарифы жилищно-коммунальные, которые растут и будут расти, но ну, чувствуется по всему, что будут расти, потому что все заявления правительства, но ну, очень такие о том, что мы не будем повышать или останутся в тех же пределах цены, но они довольно э, как-то мягко говорят стелят, но мне кажется, будет жестко спать на этих тарифах. Ціни будуть повищатися вже видно, конкретики ні в этом разговоре. А пенсії это повищати. Це другая составляющая. Давайте залишимо, поки що на хвилину дідусів-бабусів, які дивляться на свої 842 гривни, і на реконструйований за півмільярда олімпійський стадіон в Києві. Давайте подивимось на інші категорії. Не зрозуміла зараз ситуація із 16 категоріями громадян. Чиї пільги мали бути скасовані при кінцевими положеннями закону, який прийняв парламент про виконання судових рішень? Там в прикінцевих положеннях скасовуються всі пільги, передаються в ручний режим для уряду на наступний рік. Наскільки нам відомо в проєкті бюджету і в бюджеті після першого читання вже закладені цифри так, ніби всі пільги скасовані. Чи это правда, чи это просто политические заяви, які не відповідають дійсності? Вот вы тело бюджета уже досследовали, скажите. Ну абсолютно понятно, почему и началось серьезное противостояние и с афганцами, и с чернобыльцами. Потому что люди увидели в бюджете уже не предусмотрено денег на сегодняшний день конкретно на выплату этих льгот. В то же время в парламент подается от большинства законопроект, в котором говорится конкретно. Правительство решает, есть деньги, платятся льготы, дополнительные средства нет, значит нет. И уже ни парламент не будет регулировать, ни президент, как решит правительство на заседание, но ну, там проходит каждую неделю, буквально можно всегда принять сложно, сложно, сложно. О том, что сложно уже давно, общество подготавливает. Сложно и будет сложнее, поэтому сказать, что сейчас мы это не можем сделать, правительство легко может так поставить вопрос. Ми знаємо, чем закончилось для прийняття в первом чтении этого законопроекту, який Львова обрав, звісно, там було серйозне противостояние, понятно, цих людей, і в бюджеті не предусмотрена виплата. Після враховуючи фактор соціального обурення, так, чи означає, це, що можуть бути внесені зміни і е, частина із тих пільг відновиться. Якщо вони відновляться, то кому ви прогнозуєте відновлять їх? Тим, хто найбільше голосно Саме махав кулаками? звісно. Uh, уже э, uh, во время вопросов к правительству в парламенте этот вопрос поднимался, обсуждался. На трибуне Верховной Рады был вице-премьер. Он э, сказал о том, что в первую очередь мы будем думать, думать, как выплатить эти льготы. Но ну, афганцев мы не оставим, и чернобыльцев, наверное, тоже мы не оставим. Но будем смотреть, как будет получаться. Но ну, единственное, то, что э, хорошо прозвучало, это э, 1200 гривен будем выплачивать инвалидам э, Великой Отечественной войны, инвалидам э, войны в Афганистане на 9 мая. Ну, никогда такого не было, это уже четко, 1200, а может быть даже 1500. Но это Небольшая часть населення. Він сказав, это це для того, щоб прозвучали цифри, і вони дійсно з трибуни красиво звучать, просто вот к Дню Побіди виплачуватися. Конкретно вот оставим ли льготы в повному об'ємі, все одно в завуалірованій формі все це йшло. Дивіться, до моменту, перш ніж поставили двометровий паркан, от до моменту, поки не було паркану. Грошей на пільги не було. Так казав віце-прем'єр, так казав уряд. В... прийшли афганці Чорнобильці, паркан поставили, гроші знайшлися. Звідки? Ми всі розуміємо, що бюджетом управляють правительство в ручному режимі. І то, що запланировано, то що делається в повседневной жизни, зменения к бюджету идут очень часто. Ну Какие в этом Як... проблеми? Как хоче правительство, так и делает. Нужно сейчас миллиард для отрасли виділили, тому що було заплановано, все розчитано, ще на сьогоднішній день мільярд для тому що теж соціальне напряження. Якщо у нас Верховна Рада конституцію міняла два рази в рік, нікого нічого не спрашивают. то з бюджетом уже взагалі нікого проблем немає. Гроші для авансів, що знайшлися. Їх відібрали в інших соціальних груп, чи їх раптом витягнули ну, не знаю, з невідомого банку. Пока еще их не вытянули ниоткуда и ни у кого не отобрали. Просто пообещали, пообещали что выдадим. А там уже как э, поплывет корабль, будут смотреть, получится с МВФ работа, значит с этих денег возьмут. Нет, на бизнес нажмут, но ну, с кого-то же их вытянуть придется. Если не будет договоренности с Международным валютным фондом, то наверное будут нажимать на бизнесменов. Я так понимаю, что ну, по-другому откуда-то деньги не возьмутся, они сами к нашему берегу не приплывут. А взагалі в бюджеті 2012 року є якісь компенсаційні механізми, оскільки весь світ готується до другої хвилі кризи. І ця друга хвиля кризи зовсім інакша. Вона не іпотечно кредитна, вона буде в першу чергу фінансовою. Які механізми передбачені? Правительство заложило резервний фонд, яким буде розпоряджатися по своєму усмотренню. Але це як говорять представники правительства і буде іменно тим. Компенсатором, который можно будет использовать. З грошей МВФ чи, чи він вже створений, які, які суми в ньому фігурують? Хто ним буде розпоряджатися, а хто контролювати? Розпоряджатися, контролювати резервний фонд будет правительство на засіданні кабінету міністрів или прем'єр-министр будет принимать рішення по розходованию тих средств. А будет, как обычно, з таможні, з бизнесу. То есть я понимаю, тут для бизнеса зеленого света не будет, и для предпринимателей тоже. Для того, чтобы все наполнить именно вот в ручном режиме, нет же такого, что все рассчитано по каждому месяцу, как будут деньги приходить, как тратиться, с льготами, с пенсиями. Ну, по крайней мере, есть еще много моментов, откуда можно было бы деньги сэкономить. Мы уже говорили с вами на наших передачах. Это и вид пенсия они же остались. Те, кто 40 тысяч гривен получал. И Гибко и... обещал оскаржить их конституционному суду. Но обещать же не сделать. Но мы это обещание год слышим. И, в общем-то, возы не там. Следующее, это санаторно-курортное обслуживание осталось. Пенсионерам объясняют, что это там маленькое количество людей этим пользуются. Ну как людям объяснишь, там уже пенсионеру, если он море ну, по телевизору только может увидеть, что такое санаторий, курорт там давно уже позабыл. 7,5 миллиарда в следующем году э, снова выделяется на евро 2012. Но это огромные суммы, которые ну, люди видели. Открылся э, новый у нас олимпийский комплекс, стадион с футбольным полем. И красивое зрелище, и молодежь взволнованно, радостно это воспринимала. Но мы же видим, как это воспринимали пенсионеры. То есть человек, который выживает на пенсию, ему ничего не добавляют, то а ему ни до салютов, ни до фейерверков, и, э, обижаются. Люди считают, что эти деньги просто выстреливаются салютом в воздух, на ветер выпускаются. А им не могут добавить по той же сотне дверь, но для того, чтобы было легче жить. И 7,5 миллиардов, я считаю, при нашей бедности, нашего бюджета, то, что пенсионеров отставляют на второй план, но это слишком уж большие траты для нашей страны. Мы можем сравнить с примером даже европейских стран. Та же Греция проводила Олимпиаду с большим, большими расходами, с большой помпезностью, но и в итоге были затрачены средства, которые этой стране не под силу сегодняшний день вернуть. Мы, наверное, должны более обдуманно э, говорить о расходах и на празднования, и на открытие Олимпийских, и вообще на расходы э, по проведению Еврочемпионата по футболу. И должны заботиться в первую очередь о наших гражданах. Но сегодняшний день э, парламент голосует так, как э, скажет правительство. И все проекты правительства практически ну, поддерживаются на ура по отмашке. Мы это видим. Як відображено в майбутні вибори в бюджеті, чи є там закладені політичні і корупційні схеми? От ви досліджували бюджет. Саме ж на 2012 рік припадають вибори? Бюджет під людей, у нас називаються олігархами, строїться. Саме перше то що в бюджеті я так розумію, що. Все эти расходы планируется получить и от продажи земли. То есть мы же молчим на эту тему. А Поро... на мажоритарные округи будут закидаться гроши? Ну, Владимир Литвин 40 миллионов получил. Он председатель Верховной Рады. Каждый депутат не может получить на мажоритарный округ. А 40 миллионов на Новоград-Волынский район выделено специальной строкой. Конечно, если бы на каждый район или на два района выделить по 40 миллионов, то у нас бы в стране очень много можно было бы решить вопросов. Но вы понимаете, для того, чтобы на тот город или район, где ты проживаешь, что-то выделили, нужно быть как минимум председателем Верховной Рады Украины. Он у нас всего один, не Завершуючи нашу розмову, чи ви очікуєте якісь компенсаторні механізми для найменше захищених соціальних груп при другому читанні остаточного затвердженні бюджету? Чи є хоча б якісь спроби покращення бюджету правительство в парламенті обіщало. і я думаю, повинні вести все-таки по ліготам змінення, тому що, ну, то, що ми бачили в проєкті бюджету, який пройшов перше читання, Там льготы не учтены, и будем смотреть, уже надеюсь, все-таки тот разговор, конкретный разговор, конкретные вопросы в парламенте должны повлиять на членов правительства, и они должны уже внести поправки, именно которые позволят все-таки людям выплачивать то, что им положено, ведь они это заслужили. Я благодарю за разговор, Нагадаю, нашим глядачам, мы спілкувалися с президентом партии «Правда» народным депутатом Метром Бутвицким. Спасибо.